буду находиться на улице. Нужно выбираться отсюда. Твою же мать! Кто это там шумит? Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Твою же мать! Какого черта? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Кто это там шумит? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось.
Черт! Какого черта? А ну живо открывай дверь! Ага! Где ты, черт возьми?